приветики. Вот это я вот. Всем блин. У меня, ребята, же нос. Соплей нету. Это хорошо просто, когда склеить сопли. Вот, и папа идет лекарство на нос, чтобы быстро все вылечится, потому что, ребят, я кашляю вот так вот. Вот. Вот, ребят, я так кашлю всю ночь, представляете? Всю ночь так кашлять, просто потеваю. Как так болеть начну, можно кашлять столько дней, вот. Чистыми голосом, ребят, болит, вот. Я вообще не хотела выйти в понедельник. Что уже выйти хотела? У меня не получится выйти. Почему? Где выйти ли я выйду, не знаю, выйти, говорю. Уже 7:30. 7:30. 7:30. Знаете, все в постели расстилать, потому что все кашляют, кашляют. Вот такое не тонет, что любит сопли, но нет, что мне это психу, не помогает мне. Ничего, ребят, просто вот. Если я что-то делаю, я прям все диалоги не делаю. Вот. Сейчас нам я, ребят, идти в пятницу. В поликлинику. В пятницу идти в поликлинику с мамой. Как я пойду с надо мне по-быстрому выздоравливать. То не выздоравливаю, блин. Я просто хочу выздороветь поскорей. Потом не кашлять, не болеть, сейчас я болею. Я хочу в школу ходить, как обычные дети. В школе все вот, а я дома сижу. Ничего, вот. Просто не хочу сюда кашлять. Не хочу идти с голосом. Вот. Я кашляю, вы знаете, как я кашляю? Кашляю всю ночь. Так вот я, блин, представляете? Болею, ребят. Все. И значит, со мной. Ребят, смотрите, я заболела 23-го в субботу. Уже 2 недели я это выздоравливаю. Ну да. Я выздоравливаю уже. Ребят, уже выздороветь. Делать кашель. Быстрее в школу хочу учиться. Всем пока. Я уже поужинал с мамой. Что мне с лицом не то, что губы какие-то вялые. Я страшно. С губами я страшная, все, я страшная. Вот, с губами все нормально, а если вот синяки у меня, блин, такие синяки, вы просто не представляете. Тут телефона сидеть пока я не могу. Всем пока.